При проведении аускультации легких стетоскоп располагается в симметричных точках. Спереди аускультация проводится по среднеключичной линии до уровня третьего ребра, затем по боковым поверхностям по среднеподмышечной и сзади в над-, меж- и подлопаточном пространстве. Проводя аускультацию легких, обращаем внимание, что, определяя тип дыхания, просим больного дышать спокойно через нос. При выслушивании побочных дыхательных шумов больной дышит глубоко ртом. Дыши. Дыши. Обследование больного с заболеванием сердечно-сосудистой системы начинается с пальпации верхушечного толчка. Рука врача располагается